Діагностичного препарату туберкулін не вистачає в області. Про це заявляє департамент охорони здоров'я області. Наразі в лікувальних закладах краю є п'ята частина від необхідного, від необхідної кількості доз. Отож про те, чим загрожує нестача туберкуліну в області, говоримо сьогодні у темі дня. Вітаю вас! У студії для вас сьогодні працює ведучая юна мітражку, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Гостя нашої студії сьогодні Світлана Гейващук, головний дитячий фтезіатр департаменту. Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Мої вітання. Добрий вечір нашим телеглядачам. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому можете долучатись до нашого ефіру завдяки телефонам, які бачите на ваших екранах, а також у соцмережі Фейсбук. Ставте ваші питання у коментарях. Ми озвучимо їх у прямому ефірі. І на початок давайте заслухаємо коментар Олександра Мирного, головного епідеміолога нашої області про те, яка ситуація з закупівлею препарату на сьогодні. На сьогоднішній день закупівлю туберкуліна тільки почався рік, я не можу сказати. Чи відбулись чому? Тому що таку інформацію ми отримуємо раз в квартал. Сьогодні березень, ще квартал не закінчився. В квітні на початку ми будемо знати. Станом на 1 січня 2018 року, в нас від потреби в наших лікувально-профілактичних закладах, знаходиться п'ята частина від потреби, від потреби туберкуліну для проведення туберкуліної діагностики. Яка була, який був закуплений ще, скоріш всього в четвертому кварталі 18-го року. Якщо він буде своєчасно закуплений на початку року, охопити до кінця року дітей, які підлягають щорічній туберкуліної діагностики, вдається охопити. А, отож, пані Світлано, скажіть, будь ласка, така ситуація з препаратом туберкулін склалась лише цього року? Вы знаете, на протяжении последних трех лет у нас такая ситуация с туберкулином наблюдается постоянно. Так же, как и, кстати, с вакциной БЦЖ. Потому что за последние, ну, наверное, 5-6 лет стоимость туберкулина очень возросла. Если лет 6 назад он стоил для одного ребенка две дозы в пределах 2 гривен 20 копеек, то теперь он стоит для одного ребенка свыше 40 гривен. И, естественно, органы местной власти не имеют иногда таких денег, которые нужно выделить для закупки туберкулина. И получается, что эта закупка происходит неравномерно. Вот уже сказал эпидемиолог нам, что в основном был закуплен в прошлом году туберкулин в конце года, поэтому получилось, что весь туберкулин, который был закуплен, не был использован, потому что весной и летом его просто не было, а зимой, в декабре месяце, его не успели использовать. Но, в принципе, последние годы это состояние такое... Не встигли состояние. використати через те, що було загострення інших хвороб? А... І и обострение других заболеваний. Просто по времени они не успевали. Большое количество детей они не могли охватить в течение месяца. Это количество детей туберкулина диагностика. Mm -hmm. а, Пани Светлана, скажите, але на сегодня, если закуповывать, цей препарат є доступным, сертифікованим в цьому, в принципе, а, Да, этот препарат есть. Может, когда завод стоит на, останавливается на ремонтные работы, какие-то его нет, но в принципе этот препарат есть, и его можно закупать. Просто, просто с начала года не все районные администрации администрации уделяют внимание тубер... закупке туберкулина. И получается, что это двигается на середину и конец года. Дякую, пані Светлана. Какие причины э, у том, что сейчас нет доступного препарата в полной количестве, Зазначил э, зазначив и очільник Департаменту охраны здоровья области, Яків Цуглевич. далее у его цитате давайте послушаем, какие же причины выделил он. Туберкулін-діагностика залишається єдиним методом раннього вияву туберкульозу у дітей до 14 років. В останні роки в області, як і в Україні, обсяги туберкулін-діагностики недостатньо високі і знаходяться в межах 40-55%. Основна причина такого стану недостатнє та несвоєчасне виділення з міських та районних бюджетів на закупівлю туберкуліну. На останню роль відіграють відмови батьків від проведення необхідного обстеження через невірне розуміння проблеми. Як Цуглевич, директор обласного департаменту охорони здоров'я. Інтернет-видання є

Аня Светлана, чем все ж таки загрожує эти туберкулину, про какие наследки можем говорить? Для того, чтобы понять, чем оно угрожает, нужно сначала родителям понять, для чего мы делаем туберкулина диагностику детям. Ну, вы все прекрасно помните, что мы в детстве, в школьные годы, всем делали такие так называемые часики на руке. И это именно проба Манту, которая делается и сейчас. Зачем делается проба? Проба делается детям для того, чтобы выявить локальные формы туберкулеза на раннем этапе, а также в основном для того, чтобы выявить э, группы детей, группы риска, которым угрожает заболевание туберкулеза. Именно для этого мы и делаем. Родители очень часто не понимают, что это такое. Они ассоциируют туберкулин с вакциной, но это совсем не так. Э, туберкулин – это не вакцина, это аллерген, который вводится детям. И в зависимости от того, встречался ли раньше ребенок с микобактериями туберкулеза, у него будет один ответ. Если он не встречался, это будет совсем другая проба. Ну, э, скажу, что пробы бывают отрицательная, положительная, гиперургическая. Так вот, отрицательная это значит, ребенок не встречался с больным туберкулезом, и э, ответа в виде э, положительной пробы у него не будет. Это считается, э, отрицательная проба – это до э, 0,1 мм. Э, сомнительная проба – это до 5 мм. И уже с 5 мм начинается эта положительная проба. Это значит, дети, которые инфицированы туберкулезом, они не больные, у них просто в организме есть туберкулезная инфекция. И для того, чтобы эти дети не заболели, мы проводим туберкулено-диагностики, и после этого детей обследуем. То это грозит тем, что мы не выявим детей, которые могут заболеть, в частности, группы риска. Группы риска это разные группы, это как медицинские группы риска, в том числе это дети относятся к группам риска контактные которые проживают или имеют контакт с туберкулезным больным дети у которых впервые положительная проба называется вираж туберкулиновой пробы дети у которых нарастает туберкулиновая проба или э, постоянно есть большая больше 12 миллиметров и гиперургическая больше 17 э, так э, мы выявляем этих детей и э, если мы вовремя не обследуем их то э, заболевание у этих детей может э, с большей долей вероятности проявиться По, именно поэтому Поэтому мы проводим туберкулинодиагностику, диагностику, чтобы на ранних этапах выявить детей, которые могут заболеть. Вы сказали про медичную зону риска, какая? Еще? Социаль... Социальным группам относятся э, группы людей переселенцев, мигрантов, э, людей, э, которые прибыли из мест лишения свободы, а также основная группа это э, люди, которые на... Ну, не на грани бедности, а э, социально необеспеченные, а так как мы посмотрим нашей стране сейчас этих людей очень много. И получается, что группа риска по туберкулезу – это практически вся наша страна. А скажите, будь ласка, але якщо порівнювати взагалі ріст захворюваності у дітей, а за останні роки є якийсь ріст чи спад? А, у нас у детей, у подростков в нашей области заболеваемость небольшая. В сравнении с украинскими показателями у нас получается в принципе, в два раза меньше, чем общегосударственные показатели. Но имеет оно волнообразный характер. Если какой-то один год имеется спад заболеваемости, то обязательно через 2-3 года наблюдается подъем. Ну, за последний год у нас приблизительно показатели одинаковые, что за 16-й, что за 17-й, что будет в 18-м году, неизвестно. Но будем надеяться, что закупка туберкулина своевременная и проведение проб дадут положительный результат. Но все-таки туберкулез. Туберкулинодиагностика. Это обязательно или не обязательно? Дети проходят Туберкулинодиагностика, Туберкулинодиагностика тоже проводится по определенным планам. Так как и прививки. Так, например, дети до 4 лет проходят туберкулинодиагностику в группах риска, о которых я сказала. С 4 до 14 лет это обязательное пока что у нас проведение реакции МОНТУ. И в подростковом возрасте 15-17 лет это тоже группы риска. Да, родители... Родители могут отказаться от проведения туберкулиновой пробы, но где гарантия того, что ваш ребенок не заболеет? Заболеваемость, скажем, низкая, но... Э один ребенок из на 100 тысяч может заболеть. И где гарантия, что это не будет ваш ребенок? Поэтому альтернативы какой-то другой у детей пока нет. Если мы говорим о взрослых, там есть другие методы обследования. Это и флюорографическое обследование, и сдача анализа мокроты. У детей такой необходимости сразу проводить анализ мокроты и флюорографию нет. И именно поэтому мы должны больше внимания уделить туберкулинной диагностике. А то есть, если все-таки препарату не хватает, сейчас мы имеем одну пятую лишь от потребной кількості. Это означает, что не будет пока что эта диагностика проводиться. Чи а, Каким чином это питание вы Значить Значит, будет проводиться, в районах будет проводиться туберкулина диагностика имеющимся туберкулином. Ну, э, надо понять, что всем сразу детям туберкулина диагностика не проводится. Имеется план на год, и одни дети делают туберкулино-диагностику весной, частично летом, и большая часть осенью делает. Поэтому я надеюсь, что власти вовремя закупят туберкулин. И если сейчас на перше время этого туберкуліна достаточно буде, то э, впоследствии нужно буде его закупати просто планомерно і туберкулійна діагностика буде проводитися своєвременно. Mm -hmm. Дякую. Ми також маємо думку э, нашої колеги, яка свідомо не робить э, оцю туберкулійну діагностику. Давайте почуємо її думку, і буду чекати відповіді від вас, прошу. Не вважаю за потрібне робити своїм дітям манту, оскільки. Такий підхід витікає з розуміння, що власне таке є проба манту. Це введення антигену в організм за метою зрозуміти, як відреагує імунна система на введення цього антигену, в даному випадку туберкуліну. І ось реакція манту збільшення ось цієї проби це власне є алергічною реакцією організму на появу у ньому речовини. Тобто, Фактично, така алергічна реакція це цілком природна реакція і до е, спроб зрозуміти, що відбувається в організмі, чи є там чи він інфікований е, на туберкульоз. Е, ця реакція не має ніякого стосунку. Я нагадаю, що у нас епідемія туберкульозу 1995 року, і ніякі проби МАНТУ та щеплення БЦЖ не можуть цієї ситуації виправити, хоча ще у 90-х роках о, охоплення. А, і е, щепленням, і проба моменту було надзвичайно високим. І я е, хочу попередити зразу. Я от, наче у, е, у мене лунає таке от попередження від фтизіатрів і е, інфекціоністів. Ага, ти ж е, собі робиш обстеження, ти ж обстежуєшся, ти ж робиш щороку флюорографію. Так, я роблю щороку флюорографічне обстеження, і е, при цьому я дбаю про здоров'я своїх дітей і дуже уважно за ними стежу. Тому ніяких жодних роз якихось е, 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 таких. докорів сумління я не відчуваю абсолютно з цього приводу, що я, ми не робимо монту. Нашим глядачам я нагадую, что мы працюємо в прямом эфире, а то долучайтесь до нашей размовы телефоном, або в Facebook. А, пані Светлана, даю вам слово, и яка ваша, думаю, я, я хочу сказать, что действительно это аллергическая проба. Но нужно понять, что такое туберкулин. Это вытяжка микобактерий. И, когда вводятся частички туберкулина в организм, они притягивают к себе лимфоциты, Т-лимфоциты. Но Т-лимфоциты не все, которые есть в организме, а именно те, которые сталкивались с микобактериями. Поэтому эта проба, это чувствительная только для тех, кто имел контакт с, микобактери... с бактериовыделителем и имеет у себя микобактерии. Потому что другой реакции быть не может. Это действительно аллергическая проба, кожная, она только местного характера, но именно у тех детей, которые имели контакт с туберкулезным больным. Да, такие пробы могут быть положительны еще у кого? У детей, которые были привиты в роддоме. Поэтому после прививки БЦЖ в роддоме дети имеют иммунитет, и если проба Монту делается в год, в два, в три, она может быть положительная, потому что мы делали э, прививку БЦЖ, но потихоньку она снижается, идет на спад. Если сразу в год может быть 10 миллиметров то потом меньше, меньше, меньше. И этот иммунитет может держаться до 7 лет. И сказать о том, что э, не надо делать, это неправильно, э, потому что... Да, за собой надо следить, нужно делать флюорографию. Как можно последить за ребенком и знать, инфицирован он или нет? Начинается ли у него начальная стадия заболевания туберкулеза или нет? Дети э, не реагируют так, как, э, вернее, выглядят не так, как взрослые больные туберкулезом. И протекать заболевание у них может совсем бессимптомно или малосимптомно. И мы сразу не выявим больного по внешнему виду. И я же сказала, что единственный метод это метод э, туберкулено-диагностики, потому что именно этот метод нам дает возможность выявить детей, которые инфицированы. Я хочу для примера привести такой. Из половины детей, которые у нас заболели в прошлом году, вот половина детей им или не делали реакцию Манту, или просто родители не обращали внимания, если ее сделали, и к физиатру не пошли. Ну и в конце концов это привело к заболеванию. Остальная часть детей была выявлена из-за того, что там заболели родственники и всякие другие причины. Но все-таки часть этих детей, которые выявлены по Манту, большая. Большая, как в принципе, и флюорографическое обследование у подростков тоже. У нас из четырех заболевших подростков все выявлены флюорографически. А дети, половина детей выявлена путем туберкулино диагностики обследован. Скажите, пожалуйста, ласка, чьи инши методы все таки выявления захворевания? выявление туберкулеза есть несколько видов ну у детей основным метод это туберкулино диагностика у взрослых это немножко другие методы это метод флюорографического обследования когда проходят раз в году взрослые у нас и обследование анализ мокроты которое имеет большое значение благодаря последним технологиям у нас выявляются микобактерии за очень ограниченный промежуток времени что на приеме можно выявить больного и даже его чувствительность этих микобактерий поэтому у взрослых это другие методы, а у детей мы же не будем пользоваться методами флюорографического рентгенологического обследования у детей. Мы не можем каждый год делать ребенку рентген если это ему не показано. Так что реакция Манту – это единственный метод, который может выявить ребенка, который угрожаемый по туберкулезу. Дякую. У нас також є цитата пани Уляни Супрун, виконуючої обов'язки министра охорони здоровья, саме про нові Давайте подивимось. С 2017 года у 2,5 раза збільшено государственное финансирование заходів против туберкулеза. У цьогорічному бюджеті на програму боротьби з хворобою є близько 650 мільйонів гривень. Завдяки цьому сьогодні у повному обсязі доступні усі препарати та витратні матеріали для діагностики і лікування пацієнтів. У закладах по всій Україні є достатньо вакцини БЦЖ для дітей. Проте мати ліки та вакцини недостатньо. Потрібно також оновити методи надання допомоги, як це роблять в усьому цивілізованому світі. Ми хочемо, щоб у кожного сімейного лікаря була скринінг-анкета, з якою він Визначатиме, чи є пацієнт у групі ризику. Аналіз мокротиння сучасний метод діагностики, який дозволяє визначити збутника хвороби в організмі за дві години та за потреби одразу розпочати лікування. Тільки все ж таки фінансування збільшено і. про новые методы, які только что мы почули с цитаты пани Уляны. Скажите, что из этого уже работает у нас? Ну, у нас действительно полностью обеспечен мы противотуберкулезными препаратами. Стоимость этих препаратов очень высока. Поэтому и, конечно, говорится о том, что деньги эти очень большие. Что касается мокроты, мы уже услышали, да, действительно, это метод хороший для выявления туберкулеза у взрослых. Флюорографическое, мое мнение, флюорографическое обследование тоже у нас необходимо. Мы не можем равнять себя э, странами Европы и Америки, где заболеваемость туберкулезом в разы ниже, хотя в группах риска и в Америке делают туберкулинодиагностику, диагностику, правда, не с двумя туберкулезными единицами, а с пятью. Э, что касается э, скрининг-анкеты, ну, это вопрос проблематичный, э, потому что я уже сказала, что туберкулез не всегда протекает с какими-то симптомами, а бывает бессимптомное лечение, и больной может ответить положительно на все вопросы, а у него будет какой-то очаговый процесс Легкие. А он этого знать не будет, если он не пройдет флюорографическое обследование и не обследуется у фтизиатра. Так что я считаю, что вопросы эти скрининговые анкеты, это, ну, пани Уляна Супрун считает так, а многие фтизиатры и другие специалисты считают, что этого отменять нельзя, потому что флюорографическое обследование выявляет и больных туберкулезом, и больных онкопатологий, которых у нас достаточно много, и другие патологии легких. Вот цикаво, а как дорослое население в целом? Э, Весь ставится к тому, что каждый год потребно. Ну, э, до того, що про, кожен рік э, ну вы знаете, ну не все категории населения ответственно к этому подходят. Вы знаете, у нас есть люди социально неблагополучные, которые игнорируют обследование, хотя и в данный, данное время и как и 10 20 лет назад у нас есть передвижные флюорографы, которые обследуют население, выезжают в районы, но не всегда люди относятся к своему здоровью так, как это нужно сделать. Потому что они считают, что э, они не пойдут на флюорографическое обследование, потому что они хорошо себя чувствуют. Это не так, и это нужно, флюорографическое обследование нужно проходить. Люди, которые болеют хроническими заболеваниями легких, должны сдавать периодически э, анализы мокроты, чтобы не пропустить у них присоединение туберкулезной инфекции. Э, также должны проходить обследование люди, которые получают гормональные препараты, потому что э, Туберкулез и э, всякие заболевания, которые э, лечатся гормональными препаратами, это э, очень большая опасность. Это касается людей, которые болеют сахарным диабетом э, и людей, которые болеют Вил-инфекцией. Они в, в особой группе риска по туберкулезу обследоваться, им надо своевременно. В частности, дети у нас тоже болеют туберкулезом вилл инфицированные и реакция Монту, в частности, им нужно делать два раза в году, а не один раз даже в год. И химиопрофилактика таких детей более длительная, чем не больных ВИЛ-инфекций. Дорогие, до того, когда готовилась до эфира, общалась с багатьма, и вот дуже деякі коллеги говорят про том, что все жизнь їм делали, ну, как нам всем, Манту, так у школі. и в школе, и оно всегда было сгущена, всегда направляли на, до лікаря але в результате ничего. Про что это говорит? Это говорит о том, что не все же болеют туберкулезом, большинство населения инфицировано, но болеют все-таки единицы. Это зависит от многих причин, в том числе и за организма человека, как реагирует он на другие э, источники заболевания, какая у него иммунная система, это все имеет значение. Поэтому нельзя сказать, что если у меня все время краснело, и я не, за, не, за, не заболел, то также будет с моим ребенком и обследоваться я не буду. Это не так, э, потому что кто-то болеет единицы, а основная масса людей живут с инфекцией туберкулезной не болея. Диагностика тубер, тубер, туберкулином так она и залишилась у медичных протоколах, уже и новые сейчас да, но Лучше дело в том, что нет. у нас на протяжении последних лет протокола по детскому туберкулезу нет. Мы ожидаем сейчас в этом году в ближайшее время новый протокол, который будет соединять и детский туберкулез, и взрослый. Но я надеюсь, что все-таки основные положения, которые были в предыдущих протоколах, они все-таки останутся, потому что они для детей имеют большое значение для выявления туберкулеза на ранних стадиях и для выявления детей из групп риска. Поэтому я считаю, что это удалять из протокола не следует ну, в принципе, так считают и практически все э, областные эфтезиатры Украины, э, о чем мы посылали неоднократно в министерство и письма, э, что мы желаем видеть в этом протоколе. Вот цикаво, а ц... цикаво за кордонным Вот этот туберкулин, вин у всех э, краинах является оцем э, головным э, методом Вы понимаете, дело в, том, что, э, дело в том, что я уже сказала, что за рубежом количество заболевших в разы меньше, они не, принимают не пользуются массовой туберкулиной диагностикой, как мы, потому что у нас эпидемия, у них эпидемии нет. Они пользуются туберкулинной диагностикой в исключительных случаях для групп риска. В частности, э, когда приезжают э, жители из стран СНГ, они обязательно им делают туберкулинную диагностику для того, чтобы посмотреть, инфицирован или нет, а потом э, выявить заболевание или, или нет. Но массово они не пользуются, потому что нет такой заболеваемости, как у нас. Вот пани Светлана в комментарии говорила про то, что эпидемия у нас уже декілька Оків давно, але е, є наразі якась статистика, яка поговорила про те, що ми от по трошку выходим с тотальные заболеваемости. Ну, вы знаете, на, в начале, э, ну, 95-96 у нас действительно, вот если судить по детям, у нас была большая заболеваемость. У нас заболеваемость подростков доходила до 30 на 100 тысяч населения. Сейчас у нас эта заболеваемость, э, вот в прошлом году было, подростки болели 11,2 на 100 тысяч заболевших. То, конечно, тенденция есть к снижению, но, наверное, не так, как мы бы хотели. А для того, чтобы она была э, действительно действительна, Це треба усилия э, і общественных організацій, і Міністерства охорони здоров'я, і самих родителей э, для того, щоб ліквідувати знизити заболівання. Ну, наразі департамент охорони здоров'я говорить про те, що Хмельниччина належить до регіонів України з низьким рівнем захворюваності. А чи ми можемо говорити про те, що э, в нас є. Э, Ну, такая место на, на мапе захворюваностей Украины через то, что все-таки низкий ривень от самого выявления и на ранних стадиях, и в захваты. Но если взять, к примеру, детей, то вот я хочу сказать, что в прошлом году мы обследовали методом туберкулено-диагностики 76% детей, которых запланировали. Но опять же, запланировали мы не всех детей, мы запланировали частично группы риска, и из них обследовали только 76 Если взять население взрослое, то у них есть э, флюорографическое обследование и тоже планируют по населению. Нужно сказать, что в 2017 году э, было обследовано около 70, я точно не скажу, около 70 взрослого населения методом флюорографии. Значит, получается, что у нас 30 от запланированных обследований не были. И именно в этом в проценте находится то количество больных, которых мы недообследовали. Так же, как и детей, которым мы не сделали на диагностику и своевременно не обследовали их э, у фтизиатра. Поэтому, по всей вероятности, у нас э, все-таки такой низкий показатель э, частично из-за того, что у нас нет полностью обследованных. Mm -hmm. а, так уж, что э, интересно было бы узнать, э, как... Э, як... Плануть. Вот вы сказали, 74% было э, все-таки... Переверено, так? А как планируется, ну, заплановуються вот эти детки которые должны пройти? То есть это... группа ризику была перевірена, так? А остальная часть, другая часть детей – это не группа риска? Э -э нет, вот именно, что из тех детей, я говорила, что дети до 4 лет – это группа риска, подлежат туберкулиной диагностике, и подростки группы риска э – 15-17 лет. А 4,14 это все дети. Так вот, в общей массе получается, что мы недовыявили 30 с лишним процентов. Не то, что не вы, а не провели. Детей, уже находятся в группе рызыку. Да, вообще всех детей получается 30 с лишним процентов. А если мы раньше делали туберкулинодиагностику диагностику всем детям 100%, то если взять от 100% детского населения, то это намного больше получится, что мы их недообследуем. Хотя группа риска, я уже сказала, особенно социальная, это практически все наши дети. Ще перед ефіром ми з вами спілкувались. Ви говорили про те, що зараз і лікувати е, саму хворобу вже стало е, тяжче? Чому тому, що в последнє време? Возрос, возросло количество туберкулеза, устойчивого, резистентного. Это значит, что человек имеет такую микобактерию, которая нечувствительна к некоторым нашим препаратам. И поэтому лечить такого человека очень трудно. Это касается как взрослых, так и детей. Потому что у нас есть случаи и устойчивого туберкулеза среди детей, заболевших от родителей заразившихся. И, конечно, лечение это, во-первых, очень тяжелое, потому что длится оно но э, иногда до 20 месяцев препараты, э, количество препаратов большое, и подобрать препараты тяжело, когда есть устойчивость ко многим препаратам. Поэтому, естественно, что это процесс очень тяжелый. И, Саша, таки на устанок, скажите, будь ласка, чему же у тебя тут туберкулино диагностика зашкодит детей? Туберкулина диагностика в принципе навредить ничем не может, потому что реакция это только местная. Общая реакция организма от введения туберкулина не может быть, потому что, во-первых, там многие родители думают, что можно заразиться э, туберкулином. Там нет микобактерий, которые могли бы вызвать заболевание. И э, в литературе было, да, что может быть подъем температуры временный, там, утомляемость, головная боль. Но, в принципе, сколько лет я работаю, я такого еще не видела. У нас очень много лет назад была будто бы реакция на введение туберкулина в Каменец-Подольском районе, но при детальном разборе там начались реакции еще до введения туберкулина и захода в врачебный кабинет. Так что бояться туберкулина нечего, потому что не Може, он визвати реакцію організму в общем і визвати якісь побочні дії? Дякую, пані Світлана, за те, що сьогодні погодились прийти до нас у студію. Усім телеглядачам. Я дякую за увагу. На сьогодні, все. Побачимось завтра, у темі дня о 19.20 на каналі Поділля Центр.